Михаил Дудин. Победитель. Без малого 4 года гремела грозная война, и снова русская природа живого трепета полна. Там, где мы брали кровью с бою противотанковые рвы, цветы, обрызганные росою, встают, качаясь из травы, где ночь от ярких молний слепла, кипела в заводях вода, из камня, щебня и из пепла встают родные города. И вот дорогой обратной, непокоряемый вовек, идет совершивший подвиг ратный великий русский человек. Он сделал все, он тих и скромен, он мир от черных смертей спас, и мир прекрасен и огромен его приветствует сейчас. А сзади темные могилы врагов на дальнем берегу, о нашей доблести и силе напоминание врагу.